После того, как установили решетку, все сварочные швы, дым и грязь, брызги, все наждачной бумагой убираем красиво и подкрашиваем белой краской, той, которой красилась решетка. Где места соединения, которые должны выглядеть красиво, как вот, допустим, мы зачищаем по месту уже диском зачистным. Такие закладные стены. Клиент захотел, чтобы решетка выглядела как соседская. Вот соседская решетка.